Так, отмеряем 7 штук по 2 метра. Задняя высота 2,10 будет. Начали мы с задней стенки. Как назло, пила затупилась, не пилит совсем бензопила. Поэтому попробовали лобзиком, тоже чуть-чуть нудноватое дело. Ну, а еще у нас один вариант, вот он остался, вот такой вот. Диск по дереву, 125 круг. Ну вот так вот, тихо, мирно. Так, у нас 7 стоек, по идее, должно получиться. Ровно 7. Так, ну что там сторона? Одна какая-то длинная. Какая? Вот. Это? Вторая сверху. Все, пойдет. Все, идеально. Пойдет. То вот это чуть назад надо просто. Ну да.